Артиста. А ты и так не умеешь. Вот так. Кто работал, кто устал, час обеденный настал. Ха-ха-ха.
Сорока, сорока, кашу варила, деток кормила. Этому дала, этому дала, этому дала. А этому не дала. Начинаем концерт по заявкам строителей. Общего, сейчас им покажу. Подумаешь, премудрости. Шлёп, шлёп, и готово. Кому добавки? Мне! Это мы так. Так и знал! Кривые кирпичи подсунули! Да, это тебе не на пеньке плясать. Ну, что нос повесил? Давай-ка попробуем вместе. Не хочу, не умею. Так ведь мы тоже не умели, научились. Какой чудесный день! А смеяться не будете? А как споешь? Какой чудесный день! Какой чудесный пень! Какой чудесный я! Что-то не то. Вот тебе и раз! Какой чудесный день, а-ха, работать мне не лень, а-ха, со мной мои друзья, и песенка моя, со мной мои друзья, и песенка, и песенка, и песенка моя. Посмотри-ка, что у нас тут такое?
Вот умница, вот молодец. Ну съешь за папу. Так ты никогда не вырастешь. Ну смотри у меня. Давай-давай, не жадничай. А ну-ка, где ты там? Ах ты прелесть. Ну, что смотришь? Муху не видел. Лети, лети отсюда, пока цел. Можно сойти. Ой, ты что? Ну, я тебе покажу. Я сам видел, я видел. Что видел? Что? Где он? Ну, говори же. Она утащила его. Кто? Ну, это, ну как ее? Спасайся. Эй, хозяйка, твой зайчонок никогда в жизни не слезет с дерева, куда я его посадила. Он же там умрет с голоду. Конечно. Слушай, мамаша, я обещаю тебе, что буду носить ему кое-что из еды, если ты станешь кормить меня так же вкусно, как кормила его. Идет? Голуба. Ну-ка, держись. Вот. Ой. Вот так. О, ты же это не ешь. Ем, я все ем. Вот, видишь, я кормлю тебя лучше, чем мама. Мою еду ты не бросаешь на землю. Ой, пожалуйста, спаси меня скорее! Тихо! Я нарочно следил за ней. Ты видел? Это чудовище! Какое чудовище? Это же простая муха! Ты сам ее откормил! Я? Никогда я ее не кормил! Молчи! Надо скорее что-то придумать, а то она замучит твою маму! Мамочка! Давай-давай, пошевеливайся. Ой, это же совсем холодное. Это же мороженое. Сама знаю. Ну, дай же мне скорее запить что-нибудь тепленькое и сладенькое.
держи. Скорей, скорей, это она. Прикрути меня, прикрути, как будто я привязан, а то она догадается. И намоталась я с тобой. На, держи. Вот видишь, какая я заботливая. Сегодня больше ничего не получишь. Я устала и хочу спать. Ну-ка, давай привяжу тебя покрепче, чтоб ты ночью не свалился. Мамочка просила. Обжора! Ты что? Ты что хулиганишь? Держись! Я тебе покажу. Щекотно. Ага. Ой, перестань, перестань щекотать. Попалась. Ой, делай со мной что хочешь, только перестань щекотать. Сейчас же неси меня к маме. Тебя. Я буду каждый день помогать твоей мамочке, только не убивай меня. Теперь я сам буду помогать маме. Отпусти ее. У нас сегодня такой счастливый день. Убирайся. И никогда не возвращайся сюда. Всего вам. Пока. Thank you.
цутенок с пятнышком сыграет. Сыграй, сыграй. Uh-huh.
Повторим еще раз. Наши проигрывает. На крышу сил уже не хватает. Помощник нужен тебе. Я такой прекрасный мастер. А вы поверьте, я не лгу. Берут меня на части. Я любому помогу. Не ведаю, не ведаю я скуки. Я заяц бум-барабум, я весельчак. Я мастер на все руки. А на все дела мастак. А, здрасте! Уважаемый мастер. Не смогли бы вы уложить черепицу на крыше? Что? Черепицу? Да это же мое самое любимое дело! Thank you.
Следовало, голубчик, уложить черепицу поровнее. И так сойдет! Вечером свет погас, а сам-то я того не умею. У-у-у, да ж пар пустяков! Тыкс, посмотрим, посмотрим, что у нас здесь? Пассатижи! Вот так. А пятерку? Опа! Эй, мастер на все руки!
Ты, Вова, доиграешься. Отстань. Ай-яй-яй! Ай, граждане, помогите, спасите! Я говорю, граждане, кто не то? Граждане, что же там, помогите? Ух, чудом уцелел. Джинсы-то загубил, дырка, теперь все. Привет. Шьем, полим, утюжим и художественная штопка. Вот, нельзя ли хоть что-нибудь сделать? Ну что ж сделаем? Ты для нас пар пустяков. Прошу. Вы подумали, далеко ведь. А что если по реке? Совсем близко. А на чем по реке-то поплывем? А мы плот сделаем сами. Пошли. Мы построим чудо-плот. И хитро, и ловко плот по речке поплывет. Отвезет морковку. Зайцы плот построили. Ай да, погляди. Ух ты! Вот это да! Вот бы нам такой в пиратов играть. А мы его захватим. Как все уйдут, так и захватим. А пока спрячьтесь. Я вам сигнал подам. Кто умеет? Вот он. Подплывешь, веревку отвяжь и гони к нам. Давай,
дружат с речкой берега, дружит с небом облака, птица дружит с высотой. Но я с тобой, дружба каждому нужна, дружба верность им сильна. Если друг попал в беду, я к нему приду. Ну хорошо. Как обратно поплывут, хитростью брать будем. Пошли. Прячься! Плывут! Мышонок, остаешься плот сторожить. Смотрите, кто-то пустую корзину забыл. Будет во что грибы собирать. Что это вы тут делаете, а? Братцы, а давайте...
охоте в разбойников играть. Знает даже муравей, если рядом сто друзей, значит с ними он сильней, во сто раз сильней. Дружба каждому нужна, дружба верностью сильна. Если друг попал в беду, я к нему приду. Медведю. Ну и что ты ему скажешь? Я ему скажу, как не стыдно обижать маленьких. Он скажет, а вот и не стыдно, а вот и не стыдно. А я ему скажу, позор. А он тебе по шее. Ой, по шее. А я что-нибудь придумаю. Выздоровели. От какого медведя? От белого или от бурого? Ефрим, от белого, так они в наших краях не водятся. А Ефрим от бурого, так это совсем другое дело. От бурого? А может он сам виноват, зайка? В чем виноват? Ну... В чем-нибудь виноват. Может, он первый начал? Что первый начал? Ну, что-нибудь начал. Thank you.
меня чуть не поймала. Да? А мы думали, ты первый начал ее ловить. Зайку выручать, ой. А ты еще маленький. Я? Да я! Ой, да я! Ой. Я маленький! Я маленький! Я маленький! Я маленький! Вот я какой маленький! Белка, стучив в дверь. Я лезу в окно, а я на дерево. На какое дерево? На какое-нибудь. Не надо на дерево. Нет, я стучу в дверь, а ты, Белка, лезешь в окно, а я на дерево. Ну зачем на дерево? Ну так, на всякий случай. Не надо на дерево. Не надо, так не надо. Я как лучше хотел. Вот она, берлога. А мы тут чай затеяли. Пить. С медом.